Друзья, всем доброе утро, и сегодня у нас очередная экскурсия, точнее тур, который мы решили сами себе устроить. Мы решили вам показать пляжи, которые находятся вдоль Пхукета. Сегодня мы прокатимся по всему побережью Пхукета, посмотрим, где какие пляжи есть, что на них, как на них, какой песочек, приятно, неприятно по нему ходить, инфраструктура развитая, неразвитая, насколько много где людей. Думаю, это видео будет полезно тем, кто собирается, планирует свой отпуск на Пхукете и выбирает, на каком бы пляже остановиться. Сегодня все посмотрим, обо всем расскажем, сами увидите и сможете сделать свой выбор. Первый пляж, на который мы приехали, который первый в списке нашего маршрута, это пляж Майкау. Это именно тот пляж, где садятся самолеты, где вы можете приехать, забабахать себе офигенное селфи и оставить фотографию на память. Ну, как раз тут сзади нас. Что, пойдемте поближе посмотрим? По поводу подъезда к этому пляжу. К нему непосредственно подъехать нельзя, потому что сразу за ним начинается зона аэропорта, и никакой парковки, ничего до такого нет. Удобнее всего подъезжать со стороны пляжа Найян. Там есть заезд, есть хорошая парковочка, где можно оставить свой байк, машину, любой там транспорт, на котором вы приехали. И уже пешочком, получается, если вы стоите лицом к морю, просто пешочком пройтись по прибрежной зоне, по пляжу, по правую сторону, и вы подойдете к этому аэродромному пляжу, где самолетик прилетает. Соответственно, также поселиться здесь, прям на этом пляже, в зоне этого пляжа нельзя, опять же, это максимум, что может быть, только пляж Найян. Но здесь никакой инфраструктуры, ни кафе, ни ресторанов, соответственно, ни отелей, ничего, только аэропорт, пляж и самолеты, которые то взлетают, то садятся. Если вас не смущает звук самолетов по ночам, по дням, по утрам, вообще 24/7, то можете поселиться рядышком и ходить на этот пляж каждый день. Но я думаю, что это того не стоит. Ну что, пойдем посмотрим поближе на самолет? Пойдем. Летит еще одна моя птичка. Где мой самолет? Иди сюда. Сюда, мой самолет. Ну, и самолеты летают буквально с периодичностью, мне кажется, минут 7-10 это максимум. Потому что пока мы летим, мне кажется, мы стоим здесь минут 20 самолетов. 5-6 точно 5-6, уже будет. да, прилетело точно. Даже меньше периодичности, буквально несколько, не знаю, 5 минут, наверное. Все прям один за одним. Один сел, поворачиваешься и уже видишь там точечку в небе.